Хотел поделиться словом и хотел спросить вас, бывало ли у вас такое в жизни, или, может, происходило, или было, что кто-то вас приглашает в гости. Вы приходите в гости, вас ждут, все приготовлено, столы накрыты, и вы понимаете, что вас ожидали. И вы приходите, вам оказывают радушие, и вы уходите из гостей, знаете, с таким вот хорошим чувством выполненного долга, да? Но бывала ли у вас другая ситуация, когда вы не предупреждаете, что вы придете, вы кому-то пришли, а вас там не ждут? И не просто не ждут, а всем видом вам показывают, что вы не вовремя пришли, зря вы пришли, и вы чувствуете себя как-то неуютно. Я помню, к одной семье пришел, тогда еще не было вот этих сотовых телефонов, тогда были просто... Мы ходили в гости просто, вот пойдем, да. И я пришел к одной семье, и я зашел в квартиру, и я чувствую вот эти еще разряды электричества, и я понимаю, что вот буквально прямо передо мною здесь был скандал. Здесь было какое-то побоище, здесь они спорили, ругались, и я чувствую, как они такие еще потрепанные сидят, не физически, но вот знаете, вот как духовно такие. И они не знают, что делать, потому что я в гости пришел. Я говорю, ну давайте чай попьем. И знаете, вот какая-то неловкая ситуация. И они были очень рады и счастливы, когда я спустя какое-то время все-таки сказал, ну ладно, пойду домой, у меня еще дела. Да? И знаете, вот как мы порой ощущаем себя, когда нас не ждут. Неловко ощущаем. Смотрите, Матфея 7 глава, 7 стих и ниже, я прочитаю в современном переводе. Господь говорит, просите, и Бог вам даст, ищите и найдете, стучите, и Он вам отворит. Всякий, кто просит, получает, кто ищет, находит, и тому, кто стучит, отворяют. Найдется ли среди вас человек, который, когда сын попросит хлеба, даст ему камень, а если попросит рыбы, даст ему змею? И если вы, люди дурные, умеете давать своим детям что-то хорошее, то тем более ваш Небесный Отец отдарит добром того, кто его просит. Вот Господь говорит, что если вы будете стучать, вам отворят. И это диаметрально противоположно той ситуации, которую я описал чуть ранее, да, когда мы приходим, а нас не ждут. Вот желание Господа, оно проявляется в этом ожидании. И Господь говорит, стучи, тебе отворят. Ищи, найдешь, стучи. Не просто отворят, знаете, вот отворили, да, вот пришел ты к этой паре, пришел, они отворили мне дверь, они провели меня, они даже чаем меня напоили. Но и у них не было этого радушия. Я был незваный гость. А есть такая пословица, незваный гость. Понимаете? Но Господь, Он всегда ожидает. Он ожидает, и Он говорит, стучи. Я не просто тебе открою и спрошу, кто там? Или приходите попозже, или приходите по записи. Он говорит, всегда у меня есть для тебя время. Всегда есть для тебя возможность, да, побыть со мной в общении. И с нашей стороны необходимо тоже проявлять вот это усердие. Искать. Порой это усердие, оно выражается в просьбе. И здесь слово просьба, оно не просто передает, вот я попросил и все. Знаете, иногда есть люди, которые вот, немножко, может быть, или в силу характера, или что. Ты говоришь, ты почему не попросил? Ну как я не попросил? Я попросил. Когда ты попросил? Ну я попросил, меня, наверное, не услышали. Что я буду еще просить? Или ищите. Ну я искал. Где ты искал? Ну вот тут я искал. Вот знаете, у меня Сема, он поражается мамой всегда. Когда мы говорим, Сем, возьми там вот это что-то. Он говорит, я все искал, ничего нету. Но приходит мама и говорит, так вот он уже на видном месте. Как ты искал? Ну я же искал, я же заходил, смотрел, да. Но порой поиск, он подразумевает определенное усердие. Какое-то усилие,
Ну, не нашел, еще найди. Помните, притча была про женщину, которая потеряла там монету, она искала и нашла ее, монета куда-то закатилась. И вот знаешь, иногда Господь допускает, чтобы в нашей жизни мы проявили это усердие, мы нашли его. Если мы будем искать, мы обязательно найдем его, он обязательно отворит эту дверь. И поэтому с нашей стороны очень важно сегодня проявить вот это усердие, не бросать все, знаете, не махать рукой на полпути. Ну я же просил Господа. Сколько ты просил? Ну вот как-то я просил в молитве и все. Проси еще. Проси, потому что это принцип. Если ты будешь просить, если ты будешь стучать, тебе отворят. Это не просто ты подошел, спросил, постучал и не открыли и ушел. Это означает настойчивость. Это означает стук. Это означает, знаете, как вот эта вдова, которая по неотступности получила то, что она хотела. Вот сегодня мы почему-то ограничиваемся какими-то маленькими перестуками в нашей жизни. Какими-то вот тихими словами сказал, ну меня не заметили, меня это не ушел, все, ушел в себя наоборот. Господь хочет, чтобы мы взывали к Нему. И как эта вдова по неотступности, там не написано, не потому, что она как-то успешно постучала, в какое-то правильное место, время пришла, и вот постучала, он мимо двери проходил, кто-то стучит. Она стучала, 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 стучала. И пришло благословение. Вот нам надо не перестуками сегодня жить, а стучанием в Божьи врата, в Божьи двери. Я хочу, чтобы мы посмотрели одну историю в Библии. Но прежде я хочу рассказать одну интересную историю, которая произошла на футбольном матче. На одном футбольном матче несколько лет назад это проходил турнир в Китае, и две команды, сборная Аргентины и сборная Австралии, они проводили этот матч. Можно вывести картинку вот первую, где... Нет, да, вот это, да, оставь. Если кто-то увлекается футболом, наверняка вы узнаете этого человека, вот, который справа, это футболист, да, Лионель Месси, да, и звезда футбола, кумир многих людей, кто увлекается футболом. И получилось так, что во время матча, где организована, знаете, такая надежная защита, когда сборная Аргентины приехала, там даже к отелю нельзя было подойти. Многие болельщики вот этого Лионеля Месси, они пытались прорваться, но там везде была охрана. А когда идет футбольный матч, то охрана усилена. И чтобы кто-то просто, знаете, там с трибуны прибежал и подошел, да еще и во время матча к Месси, ну это вообще просто нереально. Но произошло именно обратное. Один болельщик, он натянул на себя футболку вот этого сборной Аргентины с номером Месси, и он как-то пробрался, там вот на видео, знаете, даже видно, он бежит, за ним бегут эти охранники, а он там как заяц, знаете, как заяц это от волка убегает, да, петляет. И с такой радостью он подбежал, и матч прервался, это прямо во время матча, это не было там, знаете, какого... Прям все остановились, как копы, но он подбежал, и он давай его обнимать. И видите, удивление того, кто ты, ты откуда вообще, как ты здесь оказался? И он, смотрите, он не оттолкнул его, он его тоже приобнял, да. И следующая фотография, посмотрите, вот какая реакция. Его уносят, а видите, вон там бегут, да, за ним. А здесь его уносят, но сколько счастья на лице, посмотрите. Он достиг своей цели. Да, об этом мечтают миллионы людей. Прикоснуться к этому кумиру, да, сфотографироваться, он достиг, он готовился к этому, он, может быть, хотел, я так думаю, наверное, когда тот был в гостинице, прорваться к нему, не получалось, и он взял, он футболку эту купил, он выждал момент, он, смотрите, вон тот мужик, который бежит за ним, да, он, отчаяние в глазах, он пропустил его, и он достиг своей цели, да, он достиг вот этого общения со своим кумиром, и он получил ожидаемое. Все, спасибо. А теперь другую фотографию. Друзья, и вот в Библии есть, вот эта история, это прекрасный пример, который отражает один принцип. И этот принцип есть в одной истории в Библии.
Это Лука 19 глава, это история про Закхея, который тоже в своем желании узнать, кто такой Христос, он пошел на какие-то отчаянные поступки, безумные поступки. И в этих поступках, и в этом отчаянии он достиг, и спасение, написано, Божье пришло в его жизнь. Это Луки 19 глава. Первый стих. Я тоже в современном буду читать. «Войдя в Иерихон, Иисус проходил по его улицам. В городе был человек по имени Закхей, главный сборщик подати, человек богатый. Ему очень хотелось посмотреть на Иисуса, какой он из себя. Он хотел увидеть его. Я хочу, чтобы мы обратили внимание на несколько здесь моментов. Вот первый момент, это происходило в Иерихоне. Иерихон – это такой город проклятия, город, который символизирует греховную жизнь человека, независимую жизнь человека от Бога. И вот Иисус заходит в этот город, он идет по улицам, и был человек Закхей. И это не просто был мытарь. Мы видим, что часто Иисус, он даже кушал с мытарями, с грешниками. Мытари – это были люди, которые были презираемы своим народом. Почему? Потому что в этот момент, да, Израиль находился в оккупации под римским гнетом. И мытари, они собирали вот эти налоги со своего народа в пользу римского государства. И почему говорят, что хуже мытаря, да? Что мытарь – это человек падший, это продажный человек в глазах израильтянина. И вот смотрите, здесь мы видим, что он не просто был мытарь, он был начальником мытарей. То есть он занимал какую-то главенствующую позицию, у него в подчинении были эти мытари. То есть он был начальник, ну скажем так, налоговой инспекции. И он курировал их. Человек, его характеризует как человека очень богатого. Это был богатый человек, обеспеченный человек. Вы видели, как выглядят богатые люди? Вы видели, как богатые люди ведут себя на публике? Как богатые люди ведут себя в обществе? Они не позволяют себе многие вещи. И они всегда пытаются держаться, ну, знаете, как-то вот представительно, да, то есть они выделяются из толпы. Даже он может идти в каких-то, ну, извините за выражение, поношенных шортах, шлепанцах, но ты определишь по нему, что этот человек состоятельный, он ведет себя соответственно своему статусу и положению. И вот мы видим, этот человек очень богатый, но что-то в его сердце было. Смотрите, он не просто услышал, о, где-то там Иисус ходит, потому что там, где был Иисус, там всегда была толпа. Всегда что-то все хотели от Иисуса, да? Хотели хлеба, зрелищ, исцеления, и всегда был шум вокруг Иисуса. И смотрите, он услышал, что Иисус в городе, и он хотел увидеть, и мне нравится здесь такое выражение, ему очень хотелось посмотреть на Иисуса, какой он из себя. Вот это передает: я не просто хочу увидеть Иисуса. Вот знаете, иногда человека, как вот этот, да, он хотел видеть Мессию, он мог бы с трибуны посмотреть. Он мог бы открыть фотографии и посмотреть на него, он мог бы на видео посмотреть этот матч. Он хотел личной встречи. Слышите? Мне вот сын как-то спросил: ты Путина видел? Я говорю: видел. Где? В Кемерово. О, как? А я говорю, в это время дорогу перекрыли, когда он приехал, я видел, как вот передо мной его машина проехала. А самого-то его видел, а вот самого его не видел. Ну машину уже видел. Ну я же знаю, что он там сидел. Значит, я видел его. Нет, он не был удовлетворен вот этим общим. Он хотел, знаете, как бы вырваться из этой толпы, он искал личной встречи, он хотел узнать по-настоящему, кто он. Сегодня, знаешь, много людей, они знают о Боге. Они чего-то знают про Бога. Они даже знают какие-то традиции, какие-то алгоритмы, как верить правильно, как себя вести. Но у них нет личных отношений с Богом. Они не знают, каков Он. И они не проявляют даже какое-то усердие. Они не проявляют какое-то старание, чтобы узнать. Хотя Господь говорит, как мы читали: постучи, и я тебе отворю. Прояви вот это усердие. А мы почему-то думаем, что это Бог должен проявлять. Это Бог должен нам все разжевать, положить, обеспечить, благословить. Он должен нам открыться сам. А мы должны, вот знаете, в каких-то вот таких обетованиях вот плавать
и получать. Нет, Господь тоже желает, чтобы мы тоже стучались. Слышишь? У меня Семен, он не все получает, что хочет. Но иногда он получает то, чего я, может быть, и не сильно хотел, чтобы он получил, но из-за настойчивости его, он умеет как-то так раз и продавить немного. Он получает. И знаешь, а иногда бывает по-другому. Иногда я хочу что-то дать ему, я вижу, а он какая-то у него апатия. Я даже иногда сам был, ну давай, ну попроси, ну попробуй, ну давай, ну не отчаивайся. А он иногда руки опустит, а иногда наоборот. И вот Бог также желает с нашей стороны, чтобы мы хотели найти Его, каков Он, чтобы мы не останавливались только вот на этом поверхностном, знаете, таком вот знании о Нем. Потому что человек в этом привыкает, он костенеет, и он уже не жаждет так сильно. Он готов быть на трибунах и просто издали смотреть, как другие пробиваются, слышите, к Иисусу. И вот смотрите, он хотел видеть его, но не мог из-за толпы, потому что был маленького роста. Еще и маленький. Я могу нарисовать такой образ, в такой богатой одежде, такой маленький, ненавидимый всеми, мерзкий для всех людей человек, богатый. И вот он идет, а там толпа, а он маленький. И я думаю, они увидели, о, этот пришел. Знаете, да, бывают люди, которые приходят в компанию, и ты напрягаешься. И ты не хочешь, чтобы этот человек был. Но это не про нас. Мы-то все христиане, мы любим всех, да? Вот. А тут пришел, и он маленький, и они его еще не пускают. Да, они вот Иисуса окружили толпой. Он пытается как-то, нет. И казалось бы, ну все уже, можно рукой махнуть, сказать, ну я же пытался, ну я же стучал, ну я же говорил, ну я же взывал, да. Смотрите, но это его не остановило. Он не развернулся, не пошел домой. Написано, он побежал вперед, забежал. То есть он включил всю свою мощь, весь свой креатив, весь свой ресурс, побежал, забежал вперед. И я представляю, как он забегает вперед, думаю, так, что же делать-то? Как мне здесь его перехватить? Как мне его встретить? Дерево. Конечно же, дерево. Как же еще? И я могу представить, как вот этот маленький человек, ненавидимый всеми, но у которого в сердце огромное желание знать лично Христа, пытается в своей богатой одежде, на виду у всех людей, залезть на дерево. Это, я думаю, была картина еще та. Я знаете, что хочу сказать? В тот момент ему было плевать на мнение других людей. Вот знаешь, вот иногда мы пытаемся и нашим, и вашим в нашей жизни. Мы пытаемся и этим угодить, и тем угодить. Но, смотрите, если ты хочешь знать Христа, тебя не получится угождать и тем, и этим. Тебя все равно придется тебе выйти из этой среды угождения людям. Из этой среды, вот как положено, да, вот этой положенности сегодня. Вот положено так и все. Но когда ты жаждешь Бога, это будет выводить тебя из обычной твоей среды. И порой многие люди, которые окружают тебя, они будут думать, что ты не в себе. Что ты безумный, что ты сумасшедший. Я помню, когда я только покаялся, я помню эту евангелизацию, там на квартире, когда я отдал свое сердце Богу, и первое, что сказала мне там одна сестра, она подошла, говорит, и запомни, говорит, теперь, когда ты пришел к Богу, то между тобой и твоими старыми друзьями может возникнуть огромная пропасть. И я помню, у меня такой страх был, как? У меня же там кореша, Эдик, Леха, Сундук. Как с ними-то теперь? Как же, мы же тут как? Для меня это было ножом, и я думаю, а как тогда следовать за Господом? Да, но я помню, во мне это было жгучее вот это желание, и я помню, как вот Иисус сказал, его говорят, ну вот мы последовали за тобой, что дальше, что дальше? А он говорит, поверьте, вы приобретете больше друзей. И мне сказали, ты приобретешь больше друзей. Поверь, я тогда не понимал.
И я помню вот это какое-то внутреннее разочарование, но потом оно переросло в благословение, потому что действительно, да, когда я помню, я приходил к ним, и вот эти попойки, пьянки, и я уже понимал, мне это уже не интересно, потому что Христос коснулся моего сердца. И я помню, как вот эта пропасть появлялась, но в то же самое время там, в церкви, в общении с этими людьми, я видел, как зарождались новые отношения. Понимаете? Но я помню, и мне приходилось слушать и высмеивания, и шуточки, и покручивание пальцем у виска. Поэтому здесь мы видим, как Закхей, он залез на это дерево, и, может быть, когда он залазил, там одежда порвала. Ну, кто у вас лазил по деревьям из вас? Вы же понимаете, это не просто заскочить куда-то, да, это дерево, это залезть, там одежда рвется, там туфли падают, я не знаю, что там еще, смешки, покручивание, но им двигало желание увидеть Христа, познать Его. Я не знаю, вот честно, я думал, на что ты рассчитывал, Закхей? Я понимаю, личная встреча – это пробиться через толпу и подойти к Нему. Помните, как женщина, которая коснулась Его. Как и Иаир, который сказал, дочь моя умирает. Как прокаженный, который как-то прорвался через ограду, городскую вот границу города и как-то каким-то образом дошел до него. Я не знаю, как это, но что им двигало, какой у него был план. Наверняка надо было лучше пробиться к нему. Но вот он залез на дерево, сидит на этом дереве. А если Иисус мимо пройдет? А если не заметит? А что тогда? Но знаете, Господь, Писание говорит, Он всегда обращает внимание на жаждущее сердце. Никогда Он не пройдет мимо тех, кто жаждет Его. Когда женщина прикоснулась к Нему, помните, ученики сказали, Господь, вот ты спрашиваешь, кто прикоснулся, так народу сколько? Народу-то сколько? Каждый мог прикоснуться, каждый касается тебя. А вы были в толпе? Хочешь, не хочешь, там кто-нибудь то локтем ударит, то на ногу наступит. Да? Там прикасаются. Он говорит, нет, прикоснулся кто-то по-особенному. И оказалось, что это женщина вот в этом порыве ревности, вот этого желания, она прикоснулась. И Господь обратил на нее внимание. Он остановился, он не прошел мимо. Это нам указывает на то, что Господь никогда не пройдет мимо твоей жажды. Мимо твоей ревности никогда не пройдет. Может, ты сегодня стучишь уже и все думаешь. Может быть, надо громче стучать. А может быть, дальше стучать. Но, поверь, дверь откроется. И вот мы видим, он там висит на этом дереве, не знаю, сидит на дереве, как он там ствол обхватил или что. И вот эта вся толпа приближается, все шумит, знаешь. И он так издали наблюдает, как вот этот парень с трибун наблюдал за своим вот этим кумиром. И вдруг что-то происходит. Написано, Иисус, подойдя к тому месту, поднял на него глаза и сказал. И знаете, мне что поразило? Вы же все знаем эту историю. Знаете, мне что поразило? Когда он поднял глаза, и я когда увидел это, у меня все внутри вот заклокотало. Он говорит, Закхей. Пока остановимся на этом. Закхей. Он знал его имя. Когда ты обращаешься к человеку по имени, ты проявляешь какое-то участие и усердие в отношении, проявляешь уважение. Ты знаешь этого человека. Да? Господь называет тебя по имени. Это значит, что Он знает тебя. И вот здесь я увидел, как Он говорит, Закхей. Не просто, эй, мужик, сползай. Слышь, ты грешник, мытарь старый, давай махровый сюда, прыгай. Да, или а кто это там у нас сидит на дереве? Что это за белочка там? Нет. Иди сюда. Он говорит, он представьте, останавливается, толпа останавливается. Что происходит? Почему остановился? Что, где, как? И вдруг он поднимает глаза и во всеуслышание при всех говорит, Закхей. Мы видим в этом избрание Божье, друзья. Бог желает каждого сегодня называть по имени. Слышишь?
Закхей. Вообще имя Закхея несет какое-то благословенное значение. Оно не переводится там как-то там грешник махровый и так далее, но переводится как вот что-то в формате там благословенного. И он говорит, скорее слезай, сегодня я должен остановиться в твоем доме. Все религиозные шаблоны, твердыни людей, которые были в этот момент, рухнули, я не знаю, или закипели. У всех чайники религиозные закипели в голове. Как? Почему? Да, как такое может быть? Было ли у вас такое, когда вы смотрите на кого, это, конечно, не про вас, безусловно, вы смотрите и говорите, как вот Бог может с ним работать? Как? Как вообще Бог может его простить? Мне недавно кто-то говорит, вот, у меня вот папа, вот молишься, нет, такой вот, знаете, бесполезно. Я говорю, ты на себя посмотри. Вот про себя, что бы ты сказала? Вот кто бы про тебя раньше сказал? Вот она точно никогда, но покаялась. Что мешает Богу принести спасение твоему папе? Что мешает? Ничего не мешает. Ты мешаешь. Вот здесь. Не сможет он. Кто не сможет? Папа не сможет. А при чем здесь папа? Спасает Бог. Бог всемогущий. Слышите? Поэтому мы видим, как здесь что-то у многих произошло. И как у него, еще и домой к нему. Смотрите, как поменялась картина. Как все поменялось. Да? Вот надо, знаешь, Бог делает, работает порой не так, как мы это себе представляем. И порой Бог спасает людей не так, как мы себе это представляем. Может быть, на человеке мы поставили крест, а порой мы на себе можем поставить крест. Но Бог приходит в жизнь человека и приносит это спасение. И это вызывает просто недоумение у людей и у самого человека. Тот поспешно спустился вниз. Я представляю, с какой скоростью он спускался. Там, все уже на одежду, на это, на мнение. Все, сам Господь. Вот это произошло. Увидев это, все стали возмущаться и говорить, остановиться у такого грешника. Знаешь, Бог смотрит другими глазами. На людей, на всю ситуацию. Мы смотрим, исходя из нашего опыта, да, из нашего какого-то религиозного, вот этого, знаете, закостенелого какого-то вот внутреннего стержня. Мы вешаем ярлыки, мы говорим, кто спасется, кто может не спастись. Понимаете? Мы говорим, кто духовный, кто не духовный. Как я помню, кто-то сказал, 3 вещи, которые удивят нас на небе. Первое, мы увидим тех людей, которых явно там не думали, не увидим. Второй момент, который нас удивит, что мы не увидим тех людей, которых мы очень ожидали там увидеть. А третий момент, который нас сильно удивит, то, что мы там сами оказались. Да? И вот смотрите, остановиться у такого грешника, да, вот это мнение людей, все зароптали, заклокотали. Закхей стал перед Господом и сказал, смотрите, когда Бог приходит в жизнь человека, Он производит свою работу. Слава Божья приходит в жизнь человека, она начинает что-то менять в нем. Во-первых, она приносит вот эту силу, да, откровения любви Божией, силу откровения Голгофского креста, силу смерти и воскресения Иисуса Христа. И человек понимает, что он нуждается в этом спасении. Он понимает всю свою греховность. И вот эта сила Божья начинает менять его. Не человек меняется сам. Я поменяюсь, и тогда я стану христианином. Нет. Когда Христос приходит, Он начинает тебя менять. Это изменение жизни, это производное от встречи с Господом. И вот смотрите, и он, вот этот закоренелый, махровый инспектор, да, вот этот начальник инспекции налоговой говорит, Господь, обещаю. Вот, стоят, фильм кто-то видел из Евангелия от Луки, они уже дома сидят там, и он говорит, Господь, я вот кому что воздам. Нет, немножко не так, потому что написано, что это произошло именно возле этого дерева. В тот самый момент, когда этот Закхей слез,
И тут же, глядя на Христа, который говорит, сейчас я буду в твоем доме, вот они смотрят друг на друга, и тут же это моментальное, знаете, вот действие славы Божией. Он говорит, Господь, обещай, половину имущества дам бедным. А с кого взял лишнего, верну вчетверо. Моментальное изменение, моментальное явление силы Божией в жизни человека. Мы не видим, что он, знаете, как-то вымучивать себя стал. Да, он думает, все, Господь вот пришел, надо мне как-то верующим становиться. А как себя верующие ведут? Сейчас я посмотрю. Так, здесь мы видим, он уже понял, какая самая большая ценность в жизни. Это не материально, не финансово. Он говорит, я отдам половину имения. Что это значит? Это значит, мне придется взять свой счет, ему свой счет, и эту половину отдать. Раздать людям, раздать. Почему? Потому что он понимал, какие поступки он творил. Потому что он понимал, что в той жизни ему плевать было на людей. Ему плевать было на горе людей. Он брал с них эти деньги. Он брал себе. Там не то, что он в казну давал, он и себе брал. Он наживался. Он построил определенную империю. И это означало крах этой империи. Понимаете, денежной вот этой империи. Крах возможно. И он говорит, я отдам, это потребуется от меня каких-то усилий, но я отдам. А кого я обидел, если с кого-то я содрал, я вчетверо отдам, это еще сверху. И почему это происходит? Не потому, что он хотел заслужить спасение, потому что произошла личная встреча с Иисусом. Он остановился, он увидел эту жажду, он сказал, спускайся, ныне пришло спасение. И что-то в этом человеке поменялось. Вот что делает Господь. Вот что производит сила Божья в жизни человека. И он говорит, Господь, сегодня пришло спасение в этот дом. Сын человеческий пришел, чтобы найти и спасти то, что пропало. Какой бы ты ни был пропащий сегодня, в своих глазах, в глазах людей, Господь говорит, я пришел ради тебя. Я пришел ради тебя, чтобы спасти. Знаешь, мы так легко сдаемся, и порой обвиняем Бога, считая, что это Бог, наверное, как-то вот уснул и не открывает. Знаете, когда стучишься, и ты слышишь там, иду. И шаркающие шажочки, и что-то кто-то идет, смотришь там, 3 минуты прошло. Все, кто-то идет там. Ты понимаешь, там кто-то есть. И потом что-то там замки, засовы кто-то открывает, что-то там. Один засов, второй засов, цепочку снимают. И так, кто там, да? То есть, не. Господь, Он не где-то идет шаркающими шажочками. Он стоит возле двери. И Он говорит, если ты постучишь, если ты будешь стучать, это не значит, стучи, если я услышу, потому что я там где-то в дальней комнате, я приду к тебе обязательно, сейчас тапочки найду свои. Нет, Господь в ожидании. И Он говорит, знаешь, люди по-разному стучат. Я еще раз говорю, кто-то вот так постучит, да? Видите, я же говорил, кто-то постучит сильнее, но постучал, что-то мне не открывает. Еще стучи. Я хочу сказать, не стук привлекает Господа, а то, с каким сердцем ты стучишь. Какая жажда в этот момент в твоем сердце. Ты можешь азбуку Морзу на двери изобразить. Ты можешь, не знаю, там чем, крестом стучать, я не знаю, как еще там любые какие-нибудь там эти. Но если в этом не будет жажды в твоем сердце, не будет этого желания, я хочу знать, кто Он. Не обвиняй Господа, что Он где-то тебя не слышит. Потому что Бог открывает дверь на стук твоего сердца. Вот это прям запиши на скрижалях своего сердца. Вот тогда приходит спасение. Вот тогда приходит слава Божья, которая меняет человека в корне. Мы сейчас будем с вами молиться. Давайте мы будем просить, чтобы сегодня Господь благословил нас и вложил в наши сердца вот эту жажду. Вот это огромное желание не просто знать о Нем, а знать Его лично. Я хочу знать Его лично. Я хочу, если надо, даже вырваться из этой толпы, из этого вот понимания, понимаете, какого-то вот мнения других людей, что они думают или что. Я хочу знать лично Господа. Это потребует с моей стороны какой-то жертвы, какого-то усердия, какого-то усилия. Может, мне надо будет забежать вперед. Может быть, мне надо залезть на это дерево. Может быть, мне надо будет унизиться перед кем-то.
смириться. Но я хочу, чтобы Господь встал, вот как Закхеем, и сказал, пришло спасение в твою жизнь. Вот о чем надо молиться. Вот где мы увидим проявление славы Божьей.